Всем привет! И сегодня мы играем с Вероникой и паровозик нашего паровозика зовут Томас, да? Томас. Да. Томас, привет! привет! Будем паровозик говорит. У меня сегодня очень много работы. Не нужно сегодня сделать очень много рейсов. Много школьников отвезти в школу, взрослых на работу. Ну что, поехали! Пип пип! Поехали! Красный! Ой, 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 ой! Нужно ждать. Нарушать нельзя. Зеленый, еди! Горку, здесь нужно покрутить, Вероника. Нужно покрутить, чтобы спуститься. Наш Томас паровозик живет в вот в таком вот песочном городе. Здесь все из песка, только его дорога не песочная, да? Да, да поэтому у него немножко маленькие трудности, чтобы иногда переехать. Песок настреет прям в эти, да, Вероника так поехала. И поехали. И тут садятся детишки. Добро пожаловать, да? Так, Томас под мост едет. Поехали. Соника, не нарушай, нарушать нельзя. Ой, и начал капать дождик. Ой, Томас сейчас промокнет. И дождь все сильнее и сильнее. Бедный Томас. Ехали, Томас. О, о, что случилось, Вероника? Что у тебя случилось на дороге? Дождик, Дождик прошел и лавина песка. Ой, прям на дорогу. Что будем делать? Щенячий <шпотворк> патруль, нажимайте кнопочку. Вызываем. Щенячий <шпотворк> патруль, на помощь. Быстрее. Скай! Скай! Маршал! Маршал! И все они спешат Веронике и Томасу на помощь! Поехали! А Томас еще стоит. Поторопитесь, пожалуйста. Щенячий патруль. Помощь нашему Томасу и Веронике. Они поставили вот такие вот знаки. Которые означают, что здесь опасно, что сюда да, нельзя простая. ехать, чтобы другие паровозики не попали в такую же ситуацию, как и Томас, а да? да? Что нужно делать, наверное? Я да, как мы будем эту яму, этот песок разгребать? Что Нет. делать? Нам нужно дорогу освободить. Где я могу. на, нам нужно вызвать экскаватор, да, Вероника? Ну что, вызывай? Скажи, алло! Экскаватор, малыш экскаватор, зови его. Вот он едет, малыш экскаватор. Посмотри, вот он он. Привет, малыш экскаватор. Помоги нам, пожалуйста. Посмотри, что у нас произошло. Лавина песка упала к нам. Привет, зайчик. Помогите, помогите. Кто там кричит, зовет на помощь? Гонщик идет на помощь. Помогите зайке. Он сейчас, вот видите, он знак не увидел, да? И попал в такую Сюда? плохую ситуацию. Он у -у -у. тоже провалился в песочек. Зайка, ну а как? Ты нормально у тебя? Зайдак. Это Кай, а. тебе. А, нет, это зайка, Верушка. Посмотри, это зайка с яичком. С той стороны, потом как с той стороны ему не достать этот коварный песок. И Фабиан достает песочек. Давай, Фабиан, только смотри, ты здесь дорогу не закидывай. Как будет паровозик Томас ехать, да. Вот так, вот так. Давай, работай, работай. Разгруз... Освобождай нам дорогу. Вот так работает наш малыш-экскаватор. А Томас с большим нетерпением ждет. Ну, когда же он сможет поехать? Потому что у него очень много работы. И уже немножко осталось, да? Давай, давай, малыш экскаватор. Вот так, как хорошо работает наш малыш экскаватор. Гончик, не надо, это очень опасно, когда работает экскаватор. То лучше под его ковшик не подходить, это очень опасно. Не, ну чуть-чуть. Все, молодец. И паровозик Томас может ехать дальше. Вероника, нам нужно сказать спасибо малышу экскаватору. Малыш экскаватор, спасибо тебе большое. И щенячьему патрулю, да? Он тоже говорит, Лянь, пожалуйста, говорит малыш экскаватор. Он дальше а. работает, да? Вероника, и надо сказать спасибо кому? Гонщику, гонщик. Спасибо тебе большое, да? Пока! Поехали дальше! И поехал дальше наш паровозик работать, да? Ой! Вы знаете, я думаю, паровозику Томасу обязательно нужно встать на мойку. Ему нужно помыться. Посмотрите, какой он грязный. Помыться, да? Вероника, мой меня! Вот так, как хорошо помыться от песочка. Вероника, нам еще нужно помыть дорогу, чтобы можно было хорошо проезжать. Да. Вот эту вот, давай помоем. Ну все, теперь мы все отмыли, все помыли, теперь паровозик Томас может каждый день ездить.